Ребят, прежде чем вы закроете это видео, поставите дизлайк или отпишитесь от нашего канала, я хочу вам напомнить, что мы проводили розыгрыш 2000 гривен, либо 4000 рублей среди людей, которые прокомментировали первое видео. Любой комментарий на любую тему, плохой, хороший, абсолютно любой. Мы выбрали человека, чей аккаунт называется «Тут там». Он написал нам более 13 комментариев, и один из них я зачитаю. Ладно, если серьезно, мне понравилось то, что вы сняли. Я подписался и поставил лайк. Я не верю в ваши розыгрыши, но постоянно участвую. Следующим 13-м сообщением, 13-е мое везучее число, я кину свою карту, а вы на нее деньги. 13-е сообщение, карта человека, прямо сейчас я отсылаю ему 2000 гривен, либо 4000 рублей. Спасибо большое, оставайтесь с нами. Ребят, всем привет, это Утиные истории. Сегодня у нас в гостях Джерри Хейл, она же Яна, как фамилия? Это важная информация? Конечно. Шимаева. Яночка, ты певица? Кто? Да. Да? Ну, наверное. Да. Класс, Расскажи нам спасибо. какую-то классную историю. О, Господи, что ж так сразу-то? Вот прям самую-самую классную в твоей жизни. Я могу рассказать, не знаю, насколько это интересная история, о том, как, когда меня отвели в музыкальную школу, и это было в 3 года. Ты же должен на прослушивании петь какую-то песню нормальную. Я пела «Ветер с моря дул». Ветер с моря дул, Да. ветер с моря дул, нагонял беду. Сулейма, Сулейме так нагоняла беду сильно, что там Нагнала. и флюс нагнала. перестань. Продула уши. А никто не пел кавер в детстве? И пизду продул. Не, никто? Все, мама видос не Ну и что дальше произошло? Очень интересно вот этот вот момент, там, где я тебя перебил. Да, в общем, все, надо мной просто стали издеваться и носить по всем классам, потому что девочка в 3 года пришла петь «Ветер с моря дул». А покажи, как издевались. А носить как на руках? Я уже не помню, это мне рассказывали. А куртки На руках? Сигареты Меня в руку. с детства, да, носили на руках. У тебя сильные руки с детства? Не на моих же руках. Сам себя не Меня поносишь, носили. никто не поносит, и древняя фраза говорит. А я думал, музыкальная школа это ты на инструмент какой-то приходишь, или там и пение Ну, есть? там же и пение есть. А ты в караоке поешь? Я как Скільки бы- балів? Я скрываю это, но люблю. Пьяная? Нет, трезвая. Ты пьешь вообще? Нет. А хочешь выпить? Нет. А если закроешь глаза, определишь алкоголь? Если... Что? С первого глотка определишь алкоголь? Ну, если я не пью. Ты любишь колбасу? Нет. А блинчики с колбасой? Нет, я сыроед. А блинчики нельзя есть? Что? Нет, что? Тесто хаваешь Она или все что? сырое есть. Серьезно? Да. Да. Есть еще Ну, что? шутка про сыр. Типа, что ты сыр только ешь. Ты серьезно сыроед? Да. Ты ешь что, сырое мясо? Ну, можно... Ну, просто кроме мяса есть еще там А другая карася вот еда. так съела? Ну, бы? например, хлеб как ты ешь? Зерна отдельно? Да я не ем хлеб Отдельно. просто. Хорошо, давай посмотрим сейчас видео, тебе будет очень интересно. Это Режут кабанчика. Калнина Я видела Наталья это всю свою готовит. жизнь. Пальчики оближешь, как вкусно, вкусный торт особенный. подготовился, Это в хорошо. трендах. Готовлю закусочный торт. Это как из фильм сыра. ужасов Торт для получается сыроеда, очень типа. вкусным, сырным, красивым и без соленья. А реально тебе сейчас, Да. ну, тебя Да, очень внутри страшно. Я переворачивается? всё так, нет! Грибов никого не Посмотри, как оставить вкусно. нужно. Это как лазанья, только наша, славянская. На круглый терк А ты, когда она стала сыроедом, начала видеть ауры там или будущее? Ну, конечно, я же ради этого и начала. А ты по руке гадаешь? добавляется, Нет, добавляется А что ты чувствуешь, когда сидишь А среди поцарапина? 4 мясоедов? Я вижу, я вот... Опасно. Много черного. У меня вопрос на миллион. Можно задать вот прям жестко личный вопрос? Ну, жестко лично не знаю. Сейчас А сыроеды и вегетарианцы, девушки, глотают? добавляю вторую половину. Пищу. Смотря кто, вот да, вот смотря- Она же белок, сырая! Или пережевывают. Кстати, да. Это Где сыроеды берут белок? то есть все сыроеды... Есть отдельная фабрика дрочеров, которые работают на Давай, сыроедах. давай, дорогой. Нести на эту Давайте. тему. Любимая тема Ух, муравьи. тазик кончи заносите! Сюда! А слушай, помнишь, как ты пил молоко? А молоко на кончу похоже, да? Нет, а останется или нет? Что? Если кружку кончи выпить, думаю, да. А зачем кружку? Это же глоток один из. Тазик надо, наверное, блядь. Было бы классно, если сейчас во время просмотра этого видео ты просто вот кормила бы хоть кого-то грудью. Хоть кого-то, хоть кто-то в Ну кадре. знаешь, тогда бы у нас было бы видео, которое вот мы максимально бы обсуждали. Фу, как некрасиво, на грудью, вот это вот. Ты в ресторане бы кормила кого-то грудью?
чужого ребенка, 16-летнего. А встречалась бы с 16-летним пацаном? Нет. А с каким? Кикимора. А ты знаешь до, ре, ми, фа, соль, ля, си, до, ре, как ты назвал? Как адекватно ответить на это? До, ре, соль, фа, ми, ре, до. До, си, ля, соль, фа, ми, ре, до. До, Да. до, диез, ре. А до, ре, ми, ре, до, ре, ми, ре, до, ре, ми, фа, соль, ля, си, до, ре, до, Ты си, учился ля, соль, фа, ми, ты ре, учился до. Тут до фотошопишь Да. кровь. Серьезно? Ну, 2 раза. 2 урока брал, да. А можешь распевочку дать свою? Ты будешь повторять? Нет? А зачем тогда? Дай. Что? Дай Зачем? распевку. А лучше леща. Давай, я держу ее. Лупаш. Да давай, она разрешила. Это же женская Ты сделал сейчас солидарность. выигрышный кадр ее Вау! сисек. Сжал Это ей женская солидарность. камерку в студии. Что? Да отвалите вы от моих сисек, задрали, извращенцы. Ты вообще гей, не лезь ко мне. А после таких сисек я стану не только геем. Ай. Рубрика «Сиськи на пупке». Смысл тут видоса того, что якобы они вспоминают вещи из 90-х. Но на самом деле прикольно. Вот, А я трек смотрел. чей? Зацепил. Рауфа какого-то. Кэпсы. Кэпсы. Я так играл в кэпсы. Чувак, это мой Боги. первый бизнес был в жизни. И мой. Я тупо И выигрывал мой. редкие кэпсы И продавал. И продавал их, Да. да. Мажоры Где? налево-направо раскупали. Где они нашли мивину со вкусом кокоса? Что? Просто мрази. Где? Вы помните в детстве сладкую мивину? Да, нет, с кокосом. Да. С кокосом Да, было, да. с этими, с клубникой, ананасом. с Я помню, она еще ананасом. дешевле Да, да, стоила. Да, Если не боже. хватало И на у них основную, только брал что десерт. было, я вам клянусь, я облазила интернет когда-то, часов, я не Весь, знаю, блядь, я везде была. 10. В всех Нет, местах. нету, нигде, блядь, не Гуглила, продается. Яндексе. Самое крутое, что здесь было, это когда по инфракрасному порту передавали музыку. Реально мы так в школе А делали. кассета, школьница, 3 икса, Тут диск, был, да. диск, да. Я, кстати, школьницу так и не смотрел. Ох, ты много потерял, не парень. Ой, это за мной Это, так не мне было. кажется, это слишком давно было. Я ничего этого Я не, у меня все Сколько эти- Сладкое вино, 23. Как ты можешь помнить сладкую мивину, а ты 23 не И я помнишь? сижу, и я знаю, что да, точно Нюхали была такая. шипучку. Конечно. Потому что я была фанат мивины. Я ее с чаем пила, там, типа, я даже замачивала мивину в чай, я настолько поехавшая была. Ну, а потом я стала сыроедом, в общем. После... Ну, наверное, из-за вот того, что ты откуда замачивала ноги растут. мивину в чае, ты не помнишь сладкую мивину. Бля, вы помните, как Может, в детстве поэтому. лазерная указка казалось это верх магии вообще? Да. Типа у тебя в руках точка аж там, и ты типа... Нихера Я себе. до сих пор так думаю. Да? Реально. Это же самый крутой гаджет. В глаза светишь, потом вот пополам вот так трещина идет. Йо-йоха. Йо-йо, у меня здесь где-то йо-йо видел. Не люблю, не любила никогда ее. Не получалось ничего? От предыдущего видео у нас накрылся ноутбук, треснул пополам, поэтому дальше досмотрим на телефоне. Гивы и блогеры, как зарабатывают миллионы на розыгрышах. Ты пользовалась хоть раз услугами гивов? Да, но я не в... Зачем нам видео? Расскажи нам об этом. Мы хотим запустить свой гив и разыграть Сулиму. Именно гив. За подписку, да. Никто не возьмет. Чего? Посмотри на меня. Да ты Думаю, что, в 12 лет какому-то пареньку на сперматоксикозе? Ты опять решил свою тявкалку Ты открыть? что в том выпуске на меня говорил? Кто не видел прошлый выпуск, смотрите. Ты пользовалась услугами гивов? Да, и слышала прошлый А год. стриптизеров? Что? Услугами мы ее стриптизеров. звук Гива. запикаем, так что ты ее не слушай. Я только раз пробовала, и ну, Мне не понравилось, да? мне не понравилось. Как говорится, один раз не giveaway. А что не понравилось? Да что не понравилось? Потому что приходит масса людей, которые потом начинают типа отписываться, и у тебя падает Вы статистика. чего? Зачем подписываться, чтобы отписываться? Чтобы отписываться. Ну Совсем да. глупенькие, что А ли? какой был Ну, подарок? это за был гив? такой подарок, типа, хороший, квартира. Такой неплохой, я бы сказал. Что? Ну, в Ивано-Франковске. Такой хороший. Маленький нюанс. А сколько стоило участие? Я не знаю, я делала рекламу, и мне получилось, типа, по скидке. Сколько ты заплатил? Я заплатила 5000 гривен. А сколько пришло людей? Пришло сначала около что-то 40, по-моему. Людей? Тысяч? Да, Под твой да. дом и требовали отдать им деньги? Да. И отписалась? А отписалась потом практически 90%, наверное, там Солидно. осталось. Меня один раз раскрутили на то, чтобы я стал инфоспонсором. Я не платил за гив. Подписалось 17 тысяч, отписалось 20.
Андрей бизнес. Андрей бизнес здесь. Это был лучший гиф в Сомнительное моей вложение жизни. И до сих пор... Хотя главным, кто рекламировал, была Леся Никитюк, у которой очень много миллионов подписчиков. Да, у меня 2 Да. с копейками. Да, ну я в шоке был просто. С Очень тех пор смешно. я очень сильно не участвую. 20 тысяч Да потом отписалось, еще и 17. статистика очень Ой, падает, очень и смешно. Но я бы провел гиф и разыграл бы свою машину. Ладно, можно я скажу? Я Я выиграю. как-то принимал участие в Гиве, на меня подписалось 15 тысяч, отписалось 2. Почти тысяч. Вот так. С 15 тысяч 2 отписалось. А, серьезно? Все остальные остались? Все остались, Ну, ты я просто актив. классный, ты Ну, добрый. есть такой прикол. Подожди, ты сам проводил? Нет, Ты про писюны не шутишь. не шучу. Ни матюка не скажешь. Никогда. Сисек Крайняя нету. плоть, сучка. Ничего, ну, Лифчик. грязного не говорю. Лифчик. Бюстгальтер. Биде. Но это показывает, что у нас общество Да. стало более нравственно, более... да? А давайте попробуем до конца жизни ни одного матюка. А давай до Да конца хер программы, там. это будет сложно. А давай. Если ты проиграешь, Ты то я дурачок. выиграю. Если ты проиграешь, ты дурачок, а я козел. Козел, хорошее слово. Козляра даже. Вот давай, все. Я даже не разбила. И все будут Мы даже не дурачье. смотрели видео, но здесь человек говорит о том, что на гивах действительно очень много зарабатывают организаторы. И это Но зарабатывать можно. правда, а не обман. Да, А вписывайтесь. вспомни какой-то классный видос, который ты смотрела. Ну, технические проблемы, кабель не подключен. Давай что проигравший сделать? целуется. Эй! А? Мала не знаю ни одного фартица. Передаем огурец Ртом? ртом. А то я как-то раз... Как-то рейтинги надо спасать. Надо. Можете реально залезаться, потому что, ну, чтобы Хорошо. рейтинги были. Андрей, нет. А, нет? Да нет, Ну они... давай, У давай них еще. аллергии Давай. одинаковые. Давай. А я, кстати, никогда с И усатыми не я целовался. тоже. Ой, блядь. Все по пизде пошли. Програл! Фу, дурачок! А вы И вдвоем козляра. спорили. Козляра! Вы вдвоем спорили. Мы Вы вдвоем спорили. Мы за всех За здесь, всех за всех. спорим. Козляра Целуйся с дурной. Мурафой. Дурной козлярка. Огурец. Вот вспомни самый классный видос, который ты смотрела. Я вообще видосы не смотрю. Ты же на YouTube. Вспомни танец тогда и дай чечетку какую-то. Что ты делаешь? А? Не, извини. Вообще не смотришь? Нет. С такими глазами не смотришь видео? Дайте же глазами только видео смотреть. Хорошо, что... Подожди. Ну ладно. А где ты сдираешь контент из своих песен? Что? Неужто ли по радио? Да он ждет, знаешь, как Я в должна фильмах. на это как-то Как в фильмах наклоняешься и ждешь, пока тебя поцелуют в ответ. Конец. Он здесь. вообще. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. На мой. Сегодня у нас была Деградируйте Яна. вместе с нами. Была Яна, спасибо, что пришла. Балаяна. Все. Звучит как имя. Приезжайте к нам на студию, записывайтесь. Скидка. Записывайтесь, пожалуйста, в список. Участников giveaway. Плейлист скачивайте мой в iTunes, ссылки не будет нигде. Мой, Скажу кстати, одно, если хотя бы 1000 человек это посмотрела до конца, вы вообще, я не знаю, что О, с вами не так, вы покажи молодцы. сиськи в конце. И мы в И мы так метаданных назовем напишем, видео. показала. Вот так. Курлы, даже кормите голубей. Курлы. Каких голубей, что ты несешь? Каких Такой голубей? психодел именно. Прости, смотри, ну, я не знаю, как так Она получается. пьет гормоны. Как так получается, но почему-то мне всегда кажется, что мы сейчас позовем человека, нормально с ним пообщаемся, обсудим какие-то видосы. а потом он приходит и Вот- ничего не нет, во-первых, в получается. трендах говно. А я, кстати, была в трендах. Не ври! Ты же сказала, ты не смотришь видосы, как ты об Свои этом смотрю. узнала? Это Так я и секретное вошла в место. тренды. Никто что из за нас не видео попадал было? в тренды. Да. Я просто была Я на попадал. X-Factor. И, ну, то есть это не видео на моем канале, но это видео на канале X-Factor. Ой, Кунсткамера? понятно. Не считается так, не считается на Включи твоем. это же я. женское И натура. работа моя. Не Ну считается, ладно, не считается. хорошо. Ну, X-Factor тоже свою руку к этому приложили, я говорил. И, типа, Хорошо, нет, подожди, у меня вот такая концовочка. На все камеры говорю, сейчас я глаза разведу. Сейчас. Боже, какой день Ну, здесь! Стас докажет, я разводил глаза. Стас Давыдов пришел. Ты разводил день, баб на деньги, Все, это подожди, максимум. сейчас я вытяну все. Ребята, Без мата. если это видео наберет 5000 лайков, мы опубликуем пилотный выпуск, который очень сильно смешной. Очень сильно. Первый поверит.
Подожди, первый самый... Первый, да. Нет, пожалуйста, не надо, ну не надо его публиковать. Ну что там... Она там еще с парнем. Ребята, спасибо вот большое, нет, что мы смотрели. покажем. Вот так, да. К нам пришла Яна, спасибо ей. Макс не ушел опять в этой программе никуда. Почему? Классно, классно. Ставьте круто. лайки, подписывайтесь на канал. Спасибо Скоро большое. будет вторая часть. Всем пока. Всё! Уебывайте.